Добрый день! Вы на канале Мои полторы сотки. Февраль месяц, 26-й год. А у нас такая красота. Смотрите, как деревья укутаны снегом. И как на улице красиво. Продолжаем любоваться такой красотой. Минус 20 градусов, как я уже сказала. Февраль месяц. Замечательно. Смотрите, какие красивые деревья. И там вдалеке. А здесь вот эти вот. Ну это же просто произведение искусства. И зимний лес, и зимние деревья, они не менее красивые, чем летом. Летом своя красота, а зимой своя красота. Все-таки я люблю зиму. Очень мне нравится. Просто замечательно. Идешь, скрипит снег, ярко светит солнышко. Как мне его сейчас бы показать бы. Ой, нет, глазам больно. Не могу солнышко показать. Но яркий солнечный день, поэтому он морозный, красивый, со своей прелестью. Февраль месяц, скоро март. И начнем заниматься своими огородными работами, огородники. А пока любуемся зимой, потому что еще немножко это все растает и будет совершенно по-другому. Но вот эти деревья, это какая-то сказка. Смотрите, это сказка. А там вдали сосна, там вот. Здесь вот, конечно, лиственные деревья и кустарники, а вдали виднеется сосна. И это очень красиво. Какая-то птичка пропела, не поняла. И вот с деревьев на солнышке начинает летать снежок с деревьев. Он опадает и падает вниз. И такое единственное, единичное щебетание птичек каких-то. Вот такое чистое, красивое небо и чистый, красивый лес. Мира не хватает людям. Вот бы мир установился. Было бы вообще замечательно. Так, опять кто-то прокаркал. Какая прелесть. Идем дальше в лес. Идем в лес. Февральский лес. Ленинградская область. Северная ее часть. Северная часть Ленинградской области. Идем дальше и любуемся вот этой зимней сказкой. Точно сказка. Посмотрите. Сказочно. Сказочная красота. Вот туда, если еще поближе подойти. Так, ну здесь уже на солнышке вот это снежное укрытие немножко подтаивает, хотя 20 градусов. Ну нет, это мне кажется подтаивает. Оно как-то блестит и превращается в сосульки непонятные. А вот туда дальше это все остается сказочно красиво. Всем мира, добра, любви. С вами была Валентина. Пока-пока.